Украины хотим жить в европейской правой стране. Нет, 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 нет. насилию Майдана! Я призываю всех, молодежь, студенты, не бойтесь, выходите на улицы. Двадцать февраля это была как бы квинтэссенция всех событий, которые происходили накануне. Проще говоря, начиная где-то с конца ноября мы все видели, что Крым усилиями местной власти сползает к некоему противостоянию. В течение нескольких часов тысячи людей заполнили эту площадь. Так получилось, что сразу Крым-Сатар пришло намного больше, чем сторонников русского единства. Люди собрались, высказывались в поддержку стабилизации общественно-политической ситуации в, в целом в Украине, в Крыму, то есть с пониманием так сказать, всего, адекватным пониманием происходящего. Мы живем в Крыму и хотим жить в Крыму. И Крым всегда был дружный, но сейчас вышли простые люди отстаивать свое право, говорить. Думать, верить, расти в детей так, как мы хотим. Крым – это Крым, и он к России не относится. Мы здесь стоим для того, чтобы Крым был, всегда принадлежал Украине и в основном крымским татарам, потому что это наша родина, наша земля. Ну, потом начали подтягиваться сначала малочисленные, а потом их становилось больше и больше, ну, скажем так, условно, представителю пророссийских сил. Бандера не пройдет сюда! Мы будем... Говорить по-русски, как и говорили. Мы требуем референдум, чтобы крымский народ законным способом определился о статусе Крыма. Либо Украина, либо Россия, либо отдельный Крым. Народ должен решать, где и как ему жить. Сегодня стоим за них, за Беркут, за Россию. 14 часов, когда должна была начаться внеочередная сессия, мы с Константиновым спустились вниз, и Аксенов тоже. В зале уже сидели депутаты. Константинов объявил э, о том, что при э, столах регистрации зарегистрировалось только-то людей, 49. И что пока кворума нет, э, поскольку демонстранты мешают депутатам зайти в помещение. После этого вы знаете о том, что была предпринята попытка все-таки проведения сессии, от которой я в том числе уговаривал. Константинова, потому что они намеревались самостоятельно вопреки нормам конституции сменить руководство правительства. И ну вот нам вместе с Рифатом Чубаровым удалось не допустить проведения этой сессии. Рифат выходил, выступал, я вышел на трибуну, естественно, сразу же был выключен звук. Мы все, кто был на площади, поддержку территориальной целостности Украины. Если я сказал бы, что это все были исключительно крым -Сатар, это было бы неправильно. Там были много людей других национальностей. И украинцы, и русские, я полагаю, и евреи, и кто там еще не жил. Надо было видеть это единение людей. Украина! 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 Я хочу сказать, что наши вот э, члены Меджлиса, активисты прилагали неимоверные усилия для того, чтобы сохранить такой общественный порядок на этой площади. Совершенно идеальной форме его нельзя было, его было невозможно да, придерживаться, потому что собрались люди с обоих сторон, которые ну, были э, и в плане политическом наэлектризованы. Но это было бы полбеды, потому что Крым очень часто испытывал э, на единой площади э, ну, разных людей с разными политическими взглядами и никогда не доходило до прямого такого рукоприкладства. Но в этот раз э, ситуация отличалась тем, что с подъездом севастопольских вот этих автобусов и машин в толпе появлялись все больше и больше крайне агрессивных людей. И то, что обе стороны до этого, в общем-то, демонстрировали там перепалку, оскорбления, словесные. Уже после обеда нет, нет, но начало переходить такие э, физические столкновения. Возникали давки. Мы как бы избегали прямых драк, но где-то распыливали баллончик, где-то кто-то размахивал уже древком. Около двух часов дня мне позвонил начальник СБУ по Крыму и сказал о том, что «Рифат, у меня есть для тебя сообщение э -э, неприятное». Я сказал, какое. Он сказал, что в толпе находятся двое людей с автоматами. Это было мне по телефону сообщено. Я находился в это время на шестом этаже. Я спросил, какая их задача. Он сказал, нужный момент открыть стрельбу. Я спросил, в какую сторону, чью. Он сказал, наверное, не имеет значения, потому что им надо спровоцировать бойню. Я сказал, что мы можем сделать в этой ситуации. Он сказал, мы пытаемся их вычислить, но тоже не можем. И вот до закрытия митинга я все время вот с этим ходил, что в толпе есть два автоматчика. Я никак не мог эту ситуацию по-другому бы тогда вот просто развернуть. И, и, вычислить мы не могли, и людей остановить не могли, тем более вести из этих автоматчиков. По какой причине они не открыли огонь? Я не могу себе сказать. Это просто чудо то, что та сторона выбрала не вариант, извините меня, кровавого месива такого, а видимо этот вариант был. Она выбрала вариант захвата ночью или под утро. Каждый день практически выходили разные люди, в том числе и приходили мы. И э, следующий э, ряд это были как бы обычные люди, в основном пророссийские э, люди, которые, я так понимаю, это были подготовленные люди, но их было обычно несколько десятков, ну так человек 30-50, которые постоянно стояли и кричали с российскими флагами. Также приходили и представители а, проукраинских сил, они недоумевали, что же все-таки происходит, а, стоя, пытались продемонстрировать проукраинскую позицию. <связывая> И один, одним из таких активистов был Ришат Аметов. Он вышел с одиночным пикетом на площадь, центральную площадь Симферополя, напротив здания Совета Министров Автономной Республики Крым, это было 3 марта с его четкой позиции, с которой он стоял, к нему, насколько я владею информацией, неоднократно подходили, в итоге подошли представители самообороны, скрутили, и как раз по улице Севастопольской стоял автомобиль, и забросили его, насильно забросили в этот автомобиль. Через 13 дней, а это уже было в районе 15 марта, его нашли в районе земляничного Белогорского района, в 60 километрах от города Симферополя. Его нашли с явными тортурами, его тело было покалечено, были выколоты глаза, на рту была наклеена, был наклеен скотч, были, видать, над ним очень сильно издевались, и в итоге Дети его остались с рода. 4 марта я встретилась с участниками крымского веромайдана и мы подъехали к части к штабу береговой обороны на улице Павленко. Пообщались там с заместителем командира, и он нам объяснил, что ну, им действительно будет нужна поддержка, потому что их начинают блокировать э, российские военные, поскольку это штаб, даже не, не военная часть, то есть там не бетонных заборов, толком ни оружия, ничего. И хотя бы моральная поддержка какая-то ну, журналисты, то есть какой-то розголос всех этих событий. Мы отправляли э, продукты в Феодосию и там через наших знакомых передавали, там через, через клиентов. Там и стычки серьезные были, то есть они там и лица друг друга били, ну и как бы по всякому было. На самом деле, когда не все военные перешли сразу на, рус... на, на, на ту сторону, откровенно говоря, я была, если честно, удивлена и города, все-таки тем, что хоть какая-то часть военных остались военными и понимают, что такое присяга. Наш режиссер Антон Романов, он помогал организовывать сбор помощи для заблокированных воинских частей. Отвозили, они, Гена и Олег отвозили эту помощь в части. У нас, собственно, собирались вот, медикаменты, посылки, люди приходили, приносили что-то, и мы формировали передачки не туда возили. Я еще тоже очень сильно запомнила очень хорошо, когда мы а, кричали ребятам, мы вас любим, а эти самообороновцы кричали Подстилки бендеровские, проститутки. А потом и начали появляться в соцсетях, в частности, ВКонтакте, группы там «Женщины Крым за мир», например, да? И там были анонсы митингов. Скажем, уровень страха в 2014 году, как только это начиналось сейчас, это, две разные реальности. Тогда люди еще не боялись. Тогда люди еще были в украинской реальности, где свобода слова, свобода выражения мнения – это было нормой. И вот эти вот акции протеста мирные – это было несогласие с оккупацией, потому что особенно акция «Женщины против войны», когда несколько десятков тысяч женщин разных национальностей вышли, вот, более тысячи населенных пунктов по Крыму вышли с плакатами, шарами в украинской колористике, даже автоблокитными шарами, плакатами с разными лозунгами, это была позиция и попытка защитить украинский Крым плакаты были «Путин вон» из Крыма. Это как раз вот этот же плакат и вырвал один из дружинников самообороны из рук женщины в Симферополе. По-моему, это была часть береговой охраны ВМС Украины в Симферополе на улице Карла Маркса когда была потасовка между крымскими женщинами и дружинниками, которые абсолютно нагло начали теснять женщин, которые мирно стояли с плакатами. Подходят сейчас, толкались, да, и угрозы. Лично мне угрожал один представитель вот этой вот секты и говорил, что мы ваши лица запомнили, то есть уходите отсюда, пока вы живы. У нас было очень много, очень много. К сожалению, это не было широко освещено в украинских средств массовой информации поэтому наверное такое предвзятое отношение но тот период очень мало говорилось о крымских протестах очень мало непростительно мало поэтому все считают что вот ну вот как бы да бытует такое мнение что крымчане сами привели рашку в крым нет я хочу чтобы в нашей да. украине был мир мне казалось что тогда люди верили, что они могут э, изменить ситуацию. Мне казалось, что женщины, ну, во-первых, какая-то вот э, на фоне всей вот, этой вот всего ужаса, который происходил в Крыму, да, танков, э, человечков, э, захвата частей, вот на фоне этого выход женщин, которые были, ну, это как проявление солидарности, да, казалось, что вот, вот сейчас это что-то на что-то повлияет. На самом деле это было такое ощущение нереальности происходящего, что даже, ну, не думали, ну, это как в кино, ты просто идешь в процесс, это все происходит с тобой, и ты несколько так отстраненно это наблюдаешь и, и участвуешь вроде, и с другой стороны наблюдаешь за этим, но почему-то казалось, что это ну, не так страшно закончится, чем, ну, как оказалось. Ми на самом деле хотіли виразити свою позицію, що ми хочемо бути частиною України і как бы, тим самим помічати проросійським рухам нарушити територіальну цілісність України. Сьогодні наша акція була за мир і за єдність України. Дуже важко піднімати людей, щоб вони виходили на вулиці. Бо дійсно панує страх. Люди бояться. Дуже багато злякалося в той час момент людей. І не хотіли виходити, тобто на першу акцію приблизно це було я точно зараз. Не можу зрінтуватися десь з перших числах березня прийшло всього 40 чоловік. В першу акцію Шевченко, але ми сфокусували інформаційну кампанію. І до нас приїхало більше, напевно, журналістів міжнародних різних, чим у нас було там реально. Тобто перша акція, яка була спротиву, така невеличка. Але вона підштовхнула фактично населення, все побачила через інформаційний простір цю акцію. На другий день прийшло більше, близько 200 чоловік. І так по наростаєш. Але ми зробили те, що ми підтримали армію, ми дали сигнали в принципі, по всьому Криму. Ви бачили потім акції, все-таки почались, ходити і в Бахчисараї, і вдоль. раз, И постоянно мы действующие наши акции перенесли уже біля памяти Шевченко. Да, мы ходили на протесты. И они были масштабными. То есть это были большие протесты. И если Евромайдан в Крым... Если к Евромайдану как-то вот люди относились не всегда однозначно, возможно, там из-за того, что они жили в Крыму, вот зачем, то я вам хочу сказать, во время протестов против агрессии то вышло достаточно много людей, которые не ходили на Евромайдан. То есть это были люди, которые Принципы были там, по разным взглядам сторонниками, там, может быть там, консервативными, давайте не будем там, интегрироваться, давайте еще что-то. Но они сказали, что это одно ну, дело Евромайдан, другое дело справедливость, вопрос справедливости, собственности, территориальной принадлежности. І то було чи ново людей. И я благодарен, що я познайомився на день Шевченка. Ми досягнули якби такого елементарного піку, коли всі зрозуміли, що перестали боятися і почали виходити. Так, 9 березня ми отримували з Анатолієм Ковальським від волонтерів символіку українську, тому що 9 березня ми проводили масові акції. І за дві години до акції у нас. Взяли, скажімо так, в полон самооборона місцева, відвели міліцейську дільницю міс... на залізничному вокзалі, а ці міліціонери передали нас потім через десь буквально хвилин 10 якимось старшим від самоборони, тобто штатським людям, які нас забрали. Там же нам зав'язали в машині одразу ж очі, скотчем і руки. Я вважаю, що активісти зробили максимум, вони жертвували собою, тобто, ви знаєте суддів Андрія Шікуна. Вы знаете судьбу Анатолия Ковальского, вы знаете еще очень много ребят, которые прошли через плен российских войск. И, и как бы есть много ребят, которые пропали. Это все были активисты, и есть куча уголовных дел. То есть, и, и, ну, мы не могли же напасть на солдата голыми руками. То есть, ну, у, нас, ну, у нас оружия нет. И мы даже не умеем пользоваться им. Но то мы и гражданские активисты, чтобы выражать политический свой то есть До останнього була боротьба. Те, що я міг, я робив. У мене в мене совість чиста, по крайній мірі. І тих моїх побратимів, які стояли. Я думаю, що ми розрушили основний міф, що в Криму тільки русські, це було, там, вони хочуть всі з Росії.